И показали ладошки. А теперь спрятали. Вероника, побегайте сюда к нам, ближе, чтобы видела. Кулачок показали. Жаль, жоли кулачок, кулачок. И разжали, да, ладошку показали. Сверки показали ладошку. Хорошо, еще сжали. Глебушка, сжали ручки. И разжали ручки, да? Мы с вами все сегодня поздоровались, когда пришли детский сад. А пальчики и поздоровались, да? Давайте наши пальчики поздороваются. Большие с большим. А ну, поздоровались они? Кать, поздоровались пальчики? Ага. Где большие пальчики у нас? Вот они. Вот, молодцы. А где указательные пальчики? А ну, давайте а поздороваемся, Руслан, молодец, умничка. Вероничка старается, да? Ага. И, ага. и ага. средние пальчики поздоровались. Поздоровались? Да. Ага. Дальше, безымянный пальчик, поздоровался? Да. Ага. Поздоровался. И самый маленький мизинчик. Все поздоровались, да, пальчики? Молодцы, умнички. Давайте вспомним нашу фигурку, которую мы там да? учили. Показали, да, показали не правую руку. Кто не залез ко мне в кулачок? Как кулачок сжимаем? Большой пальчик, да, накрывают все четыре пальчика. Вот умничка. Это может быть сверчок? Покрутили кулачком. Это может быть сверчок? Ну-ка, ну-ка, вылезай. Это пальчик. Ай-яй-яй. Хорошо, теперь приготовили другую. Другую ручку приготовили. Кто залез ко мне в кулачок? Это может быть сверчок? Это может быть сверчок. Ну-ка.

Салфеточка, вытираем ручку, пальчик. Молодец. Макаем И ставим капельку И вот так Протирает Вот, макнули Молодец, давай еще капельку Вот, хорошо Умничка иди. Меня зовут Светлана Александровна. Кстати. Я дарю тебе мячик, а ты говори, как тебя зовут. Таня. Таня, молодец. Передавай дальше мячик. Девочки, передавай. А как я, это девочки зовут? Вероника. Вероника, молодец. Вероничка, дальше передавай мячик. Передавай мячик. Кто Леночка зовут? Как зовут тебя? Руслана. Руслана, умничка. А вы вот тебя мальчика как зовут, скажи? Валерия. Валерия. Ты скажи. Как зовут? Левушка, да? Глебушка. Давай, держи. Флеска. Девочки, как зовут? Катя. Как тебя зовут? Катя. Катя. Катя, молодец. А эту девочку как зовут? Катя. Кто же Катя? Ух, у нас две Кати в группе, да? Значит, мышка что любит играть? Ну, да. Мячика, ну как эта игра называется, не знаете? Нет. Футбол! Футбол! Посмотрите внимательно на нашу игрушку. Что это такое? Ушки! Ушки, а ну покажите, где у вас ушки? Вот. Вот. Дотронься. Вот это какой носик у нас, да? А вот это что Ласки. это такое? Давай сюда ставим. Глазки. Покажите, где у вас глаз? Ласки. Вот они, вот они. Вот они. А вот это что это такое? Ласки. Ручка, да? У ну, мышки лапка. лавка. Правильно Руслан сказал. Это лапка. Покажите свою ручку. Вот она. А сколько ручек вот у мышки? Два. Две, Таня, умничка. А ну, покажите, а у нас сколько ручек? Сколько? Две тоже, да. А вот это что? Лавка. Нога. Нога или лапка, да? А. Сколько всего лапок? Вот. Две. Две. А, две. покажите две. Вот они. Молодцы, умные. А что на головки такое где-то у нас? Мягко, да? Кепка. Кевка. Он же футболист. Посмотрите, какая у него футболка. А какого цвета футболка? Красного. Красного цвета какой это цвет не, не угадали Я вам сегодня расскажу это серый цвет Запомнили? серый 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 На серый серый На серый серый На серый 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 fire deal Возьми.